На своем YouTube-канале я уже не один раз рассказывала об аромате By the Fireplace от Maison Margiela. А много вот не бывает, я считаю, потому что, ну, насколько же уютный этот дорогой мой товарищ. Он действительно передает атмосферу уютного вечера у камина, когда рядом с ним вы сидите, вы ощущаете запах горящих деревяшек, пьете какой-нибудь теплый напиток, и рядышком у вас лежит кленовый пекан на блюдечке тепленький. Вдыхая этот аромат, вы наполняетесь безмятежностью, спокойствием. Флакон просто сводит с ума, особенно в тридцаточках. Он такой маленький, такой приятненький в руке. Вообще в линейке реплика у Maison Margiela много классных ароматов. А если хотите что-то такое гурманское, приятное, обнимающее, как теплый кашемировый шарф, обратите внимание.